Готовы? К... А? Сержант полиции да. Шумков Виталий а Александрович. Да, Александрович. Очень приятно. Очень приятно. Хорошо. Да. Могу я взглянуть на ваши тогда -да -да, документы? Нет. Сначала, пожалуйста, мне причину причину, э, вам, тянут, да? Причину, да, причину остановки, пункт правил 16.8. Хорошо. Так как вы, выезжая с улицы Декабристов, вы выезжали на зеленый сигнал светофора, так, правильно? Да. А Вопрос не... только: а что было бы, если бы я э, проехал на красный сигнал светофора? Вы бы меня остановили? Вы, вы, вы не совсем, пони... вы бы сделали не. все правильно. <laughs> да, я все хорошо понимаю, правила вы, знаю. Я, я не могу просто понять, вы реально это не понимаете. Не, я правила просто, просто знаю. Смотрите, еще раз повторяю. Да. Ну, правило 16.8 Наложит то, что водитель, выйдя на вас? перекресток, на разрешающий ему зеленый сигнал светофора, так. обязан покинуть этот э, перекресток вне зависимости от сигнала светофора на выходе. Так. Это это вы поняли Я понял. ПДД есть у вас с собой? Конечно. Можно посмотреть этот пункт? Без проблем. Да? Спасибо, Спасибо. И видео, это фото, видеофиксацию моего правонарушения. Пожалуйста, телефон. Видео фотофиксации у меня нет, я вам могу сразу. О вспомнить. чем мы тогда говорим? Я хочу ознакомиться просто с вашими документами. Нет, вы меня незаконно остановили, я вам предъявлю на законных требованиях. Ну, ну, я незаконно. Я увидел ну, как? Решения, хочу просто... Так, от... хорошо, ответить. докажите мне, что я его совершил. А что вы меня обвиняете, если у вас нет доказательств? Я вас не обвиняю и не собирался у вас Два... Я Понятых этого, нет. Посмотреть. Нет, такой по причине основки нет. По причине основки есть нарушение пункта правил. правил. Конечно, правил. я вам сказал, пункта правил 16, Покажите правил. мне, докажите раз. мне, что я его нарушил. Вопросов нет. Документы вот со мной все. Вопросов нет, никаких. Я, я, вам просто просто, а я вам просто расскажу другую ну, историю, вот что а, вот вы смотрите, что у меня машина на киевских номерах, а я вам скажу следующую историю, что я сам одессит, значит здесь у меня живет жена и родственники, я здесь регулярно в Николаеве, так я вам скажу вот а, следующий момент, ну, что ну, ну. А, вот а, я не говорю конкретно за вас, угу. но вот ваши коллеги ведут себя не совсем политкорректно, объясню почему. Потому что а, последний раз, значит, тут собралось вокруг моей машины 8 представителей ваших коллег. Я, я еще раз говорю: а, вы прекрасный человек, вы очень вежливо общаетесь, вопросов никаких нет. Значит, я закончил с ними общение в наркологии, чтобы вы понимали. Значит, и а, они немножко обосрались. Ну, я не сомневаюсь, вот. у меня было и... это просто единственное непонятно, почему ну, вы не закончили маневр, потому что ну, никого не Но, было. Ну, я вам объясню... Я, я, потому... я мог... я, вы забыли, там нет... Или посмотреть, может, вы... Там вопрос Послушайте в другом, что в вы деле. как полицейский, если вот вы позиционируетесь как грамотный полицейский, а судя по всему так и есть, что вы грамотный представитель полиции, то вы должны знать, что пункт правила 16.1 на который вы ссылаетесь, он 16.8, 16, да. его можно в данной ситуации было трактовать однозначно, неоднозначно. То есть, может быть, я увидел человека, у которого намерение было совершить переход, и я обязан был его пропустить. Согласен, согласен. Проканает везде без проблем. Если бы я не видел, что ну, людей не было ну, Поэтому, Вы я что, видели, вы э, поймите вот, правильно. вы то, лицо, которое заинтересовано. То есть, если я, есть два понятых, если э, есть фото-видеофиксация... Тогда мы будем это, говорить дальше. Вопросы не нет. Я Я остановил вас чисто, посмотреть, почему вы... Ну, такой причины делают. остановки нет. А, та, ну, мне, честно, ну, не <свят> интересовало там. <свят> Правда? Может, вдруг вы едете просто в хламе и сейчас куда-то въездите и въездите... Так и, хотелось бы, ребята, честно. Я уже 6 лет хочу... Хочу напиться, 6 років уже хочу напиться. ознакомились, поняли, о що я вам говорю? 16-8. Водіки виїхав на перехрещення праздничів, згідно з сигналом світлофору, що дозволяє рух, Ви не виїхати на мічному напрямку, незалежно від сигнал світло на виїзді. Проте, якщо на перед перестафорами на шляху руху є водія, є дорожня розмітка. або дорожный знак 5-6 два, в повинен сигналом кожного светофора. Ну вот. я вот собственно. Не, ну я ну, вы поняли о чем. То есть не обязательно, потому что у нас есть некоторые перекрестки. На данном перекрестке, скажем так, это ну без разницы. То есть вы остановились, да, и остановились, вы никому помеху не сделали. Да, а есть Перекрестки, например, как если знаете Чигрина и просто не проспект, а проулок Там Нет, не знаю, знаю не нет, нет. БСМП. Не, -а. БСМП знаю, да. БСМП, знаете, да. там такой перекрест. Да. Вот там стоп линии не существует. Да. И если вы вот так же само заедете и станете, потому что видите красный, то тем самым вы уже не только 16-8, а 16 4 создадите пробку. Там. Да, Поняли, да. Но здесь перекресток такой, да. что я мог постоять. И деле. такой, такой же самый перекресток у нас на Чкалово и проспект Октябрьский где зоопарк, сам знаете. Да. Если там на перекрестке вы не дай бог тоже станете, вы тоже застопорите там все движение. Тем да, же, правильно. Там ну, другой перекресток совершенно, понятно. Ну, я вообще говорю, чтобы вы на это обращали внимание. Да, добро. Все, добро. мы договорились. Да. Все, всего доброго. Спасибо. Будь Документы показывайте. А? Документы показывали? Ну, Если вы не против, можете показать. В порядке, доброй воли могу показать. да